Добрый день, меня зовут Львов Антон. Я занимаюсь каминами и барбекю в Санкт-Петербурге и Ленинградской области. На данном объекте мы закончили работу над вот этим шикарным камином. У нас загородный дом, высокие потолки, клееный брус. Высота этого камина 4 метра. И как вы видите, у нас очень большая здесь кассета производства фирмы Астов. Я вообще люблю продукцию этой фирмы, замечательная топка, стоит дорого, она имеет размеры метр на 700, и на мой взгляд это просто очень большое, хорошее творение. Что из особенностей этого камина, этого объекта? У нас здесь, как обычно, мощный металлический каркас, на который нагружена вся вот эта наша светящаяся часть. Камень здесь у нас кварцит Патагония, очень дорогой. 2 слэба данного материала в прошлом году было куплено за 1 миллион рублей. Снизу у нас тоже это кварцит, снизу у нас гранит. Гранит у нас называется Black Cosmic в полировке. И архитектор очень хорошо совместил эти два материала, и в итоге они смотрятся и дополняют друг друга. Основной, конечно, акцент у нас был на том, что у нас будет светящийся вот этот вот верх, светящийся короб. Сейчас солнце нам мешает заснять всю эту красоту, а в вечернее время этот камень, он вообще напоминает какую-то карту мира с расплавленной тут лавой и так далее. Дымоход у нас здесь керамический 300-й, установлен за стенкой дома, снаружи, получается, в отдельном коробе. Соответственно, у нас подключение идет под 90 градусов, и труба уходит с горизонтальным участком в тот керамический дымоход. Соответственно, данный проект, я считаю, лично жемчужиной личного творения. Естественно, без архитектора мы не могли бы такое дело разработать, и без финансовой поддержки, естественно, заказчика. Вот. Но это, наверное, самый большой и, я считаю, самый топовый камин, который мы сейчас реализовали за последнее время. Поэтому, если есть какие-то интересные дизайнерские предложения, я готов. И, как вы видите, камин достаточно серьезный. Мы готовы к любым покорениям вершин.